Дуже скоро Украина получит первые носилки F16. Про это в интервью Reuters заявил... Міністр оборони України Ростему Мєров він зазначив, що Київ вдячний за військову допомогу зброю від партнерів, але тільки половина обіцяних постачань надходить вчасно. Також Мєров розповів, що Росія перекидає на фронт дедалі більше живої сили і техніки. На його думку, Москва готується до нового наступу. Мета окупантів відкрити фронт на півночі, щоб почати використовувати всю свою живу силу вогневу міць проти України. Повідомив міністр оборони. Ми ж до нашої ефіру Романа Світана, полковника запасу, військового льотчика-інструктора, військового радника, голови Донецької АДА 2014 року. Вітаємо в ефірі. Раді вітати вас. Бажаю всім здоров'я. Отже, спершу поцікавлюся вашої думки стосовно тих радіолокаційних літаків, які обіцяє нам Швеції, вочевидь, таки передасть. Чи отримували ми протягом повномасштабної війни щось подібне вже? Ми навіть не могли о такому. А тогда что это такое и чему мы его получаем сейчас? Это самолет дальнего радиолокационного обнаружения с дальностями до полутысячи километров. То есть это то недостающее звено в нашей системе противовоздушной обороны, летающий радар, который может видеть, ну то, что 500 километров это одно, он видит сверху вниз, то есть он видит все маловысотные цели, ни одна наша наземная установка не обладает такой возможностью за горизонтного контроля, так называемого радио, радиогоризонта. А здесь, получается, летающий радар, это уровня примерно как российский А-50. А-50, как и система АВАК, самолеты, они кругового на 360 градусов обзора, а это 120 градусов каждого борта обзорность этих локаторов. Они неплохие локаторы, которые добавят нашим противовоздушной, нашей противовоздушной обороне достаточное количество информации и для самолетов F-16 в том числе. Без этих радаров F-16 как минимум как слепой котенок, если можно так сказать, будет тыкаться в оборону ПВО противника. А с этими радарами это глаза. Глаза летчиков с дальности до полутысячи километров. І ще дозвольте поточнити: чи не стануть ці літаки додатковою ціллю для наших е, противників і чи складно їх захищати? Ну однозначно, росіяни будуть питатися за ними. Охотяться у них є ракети з дальністю, воздух, воздух, з десь 300 кілометрів. Ми це прекрасно розуміємо, тому вони. в одном исполнении не будут использоваться. Ну, то есть их, во-первых, будет не один самолет, скорее всего, около трех, а может и четырех. Есть еще у поляков два самолета, которые недавно закупили такие же самолеты. Были два штуки закуплены на Ближнем Востоке. Полякам они по большому счету не нужны. Дело в том, что они пользуются натовским вооружением, самолетами системы АВАКС с дальностями 800 километров. Поэтому, я думаю, и эти самолеты польские тоже будут у нас. Потому в достаточном количестве этих самолетов, 3-4 самолета, плюс система поддержки зенитно-ракетных комплексов, те же Патриот, те же СМТ, и Ф-16 в том числе. То есть такая триада, которая даст возможность друг друга контролировать и закрывать, и защищать в том, в том числе. Ну естественно, будут отработаны маршруты полета, которые за границей средств э, поражения российской авиации и российской ракетной Роман Григорович, раз ми заговорили за авіацію, то а, напередодні я думаю, ви бачили, як і всі ми Володимир Зеленський відвідав авіабазу, де тренувалися українські пілоти на F-16. Розуміємо, що нам F-16 потрібні були на вчора, але зараз як вони здатні змінити хід війни і взагалі ситуацію на полі бою, якщо зараз в нас з'являються F-16 в достатній кількості. Вот это очень важно, как вы сказали, в достаточном количестве. Вот именно количество и 16 будет, даст возможность их использовать в полном объеме. То есть должна быть хотя бы одна бригада полноценная, это около трех, две-три эскадрильи и либо две эскадрильных бригады, оптимальный вариант, конечно, 4 эскадрильи иметь, около 60 самолетов, вот если будет от 40 до 60 самолетов, тогда они могут использоваться на одном из направлений в полном объеме, плюс к этим самолетам должна быть вот эта триада, о которой я говорил перед этим, то есть это должны быть самолеты, это должен быть самолет ДРЛО, летающий радар, который нам передают, и наземная система зенитно-ракетных комплексов уровня Патриота. тогда эта триада она полностью может выполнить задачу завоевания превосходства в воздухе и создания условий для работы по земле из старых советских систем, которые у нас достаточно, 125-х, 124-х, МиГ-29, 127-х, ну это естественно, и в 16-х в качестве штурмовиков и бомбардировщиков. Вся задача то завоевание превосходства в воздухе, как раз работа-то уже по земле потом для того, чтобы самолеты могли выполнять свою задачу на, на землю. И вот такой подход, 40-60 самолетов, вот тогда только это можно говорить о каком-то реальном переломе в боевых действиях. Плюс очень важно понимание тех механизмов, которые будут нам передаваться, то есть авиационного оборудования, авиационных средств поражения, которыми смогут работать летчики. То есть это ракеты, воздух-воздух для уничтожения самолетов противника и ракет противника. Это ракеты воздух-земля, управляемые для уничтожения уже наземных целей, в том числе и зенитно-ракетных комплексов противника. Это свободно падающие авиабомбы и управляемые или планирующие авиабомбы, которых достаточно у наших партнеров. Вопрос в каком количестве, в какой номенклатуре будут передавать. F-16 может нести на крыле около 120 модификаций разных типов средств поражения. Потому чем больше будет этих модификаций, тем больше поражения будет нанесено противнику. Романе Григорович, ще маємо інформацію, що надходять уже снаряди чеські обіцяні? Перша партія буде вже в червні. Водночас, українські військові регулярно скаржаться на те, що все таки в артилерії противник переважає, чи допоможуть ці снаряди, які будуть надходити з червня за чеською ініціативою, якось хоча б вирівняти сили, досягти паритету. А все будет зависеть, опять же, от количества в партии. То есть та партия, которая озвучена в информационном потоке, мы слышим, 180 тысяч снарядов. Да, это серьезная партия. Это, это можно сказать, в течение, если она начнет заходить в начале июня, то это можно сказать, что в июне мы достигнем паритета с россиянами по количеству снарядов. Причем это снаряды 155 калибра, они по точности использования они даже больше, чем российские, даже 152-е снаряды, которые они приходится работать площадями. Потому я думаю, как раз вот эта чешская инициатива, она разгрузит наши проблемы, то есть создаст даже определенный перевес на тех направлениях, которые будут выбраны нашим военно-политическим руководством. Но надо понимать, что еще все-таки те 800 тысяч, о которых говорил Петер Павел, которые он в принципе готов был бы поставлять, только часть оплачена. Всего лишь четыре страны сейчас закрыли свои возможности по передаче финансов для закупки этих снарядов. В основном это Дания с Норвегией и Португалия там часть испанских денег, естественно, чешские. То есть это маловато. На данный момент это, конечно, мало. Я думаю, после того, как пойдут первые партии, в июне месяце начнут заходить первая партия, я думаю, в течение месяца остальные страны, а там больше десятка стран в этой коалиции по закупке, 800 тысяч снарядов для нас в этом году, они решат вопросы по финансированию. Зрозуміло. Дякуємо вам, що знайшли Дякую. час і можливість долучитися Дякую. до нашого ефіру. Вам нагадуємо, що на прямому зв'язку з нами був Роман Світан, полковник запасу, військовий льотчик-інструктор, військовий радник голови Донецької дві да, 2014 чотирнадцятому році. Обговорювали ось свіжі новини стосовно авіації, яка має отут -от надійти в Україну. Найбільше, більше, звісно, не оцей літак дальнього радіолокаційної розвідки, розвідки. Та це ну, надзвичайно унікальна річ, яка гіпотетично повинна. Сильно е, спростити завдання і тим літакам, і, і протиповітряній обороні в принципі не бачиш, Роман Григорович говорить, що ми про таке і мріяти не могли, так. тому добре, що вони нарешті в нас з'являться, і буде в нас аналог такий собі а 50 який, до речі, ми збивали російські А 50 ми вже збивали так. і не раз українські.